Господин атаман, дозволь спеть любимую песню моего деда. Ну что ж, забивайте, порадуйте старого казака хорошей песней. Храните наши старинные песни. Господин атаман, дозволь ребятне подмогнуть. Песню спеть, ту, которую наши деды пели, уходя на военную службу. Пущай мальцы подпевают, коли им эта песня люба. Ну что, пусть поет, да и мы подмахнем. Конечно, конечно. На краю Руси обширной, вдоль Урала берегов прожива. Поют тихо, мирно, войск уральских казаков прожива. Поют тихо, мирно, войск уральских казаков. Ай, Люба, спели, молодцы, казаки. Ну что, я думаю, время настало устроить смотрины нашим казачатам. Верно, говорит атаман, верно. Ведь казачьи песни, вот как дед мой говорил, злой человек песен не поет, злому человеку песни горло душит. Так что запомните, ребята, бойтесь того человека, который песен не любит петь. Ну, я смотрю, наши казачата песни поют, любят петь и живут с открытой душой. Ну что ж, мальцы, слушайте наши казачьи загадки. Повезло казаку малому, поймал на воде корову, взял и подоил, всю зиму семью кормил. Ну что это? Сложная загадка. Нет. Белуга. Смотри, отгадали. Правильно. У меня еще есть загадка. У казака Игната жизнь не богата. А вот чтобы рот сохранить, нужно в ухе дырку крутить. Ну, я точно не знаю. Нет, не знаю. Берега луги у последнего казака в роду. Таких в бою берегли. Ты смотри, А вот вам еще загадка. Подбородка на затылок переползает, девичью жизнь ломает. ну вот это, наверное, точно. Нет. Это у сладка. Недомужние женщины носили его подбородком, а замужние на затылке. Все, не отгадали чего. Ну что, мальцы, не дело казаку унывать. Подумаешь, девчата, загадку отгадали. Зато они лазуру бить не умеют. Давайте покажем, что такое шашка, когда она в казачьей руке очутилась.